Ну а теперь я хочу с вами поделиться своим состоянием, ощущением своей простуды. На видео вроде бы так неплохо смотрюсь, но на самом деле меня замучил кашель очень-очень сильно. И вообще у нас в семье, извините, буду так прерываться, потому что на самом деле мне очень тяжело говорить. Только начинаю открывать рот, что-то говорить, и хочется кашлять. И это у меня постоянно, понимаете, перерыва почти нет. Максимум 15 минут каких. Может быть перерыв, когда я не кашляю. А так я постоянно кашляю. И я вчера день кашляла, не могла говорить. Мне кто-то звонил, то есть я уже говорила, что не могу. Все равно надо и детям что-то говорить. Диалог все равно нужно продолжать там с детьми, с малышкой, со старшей, какие-то моменты обсудить. Да я такая, что я не могу помолчать, мне все говорить и говорить хочется. И ночь целую я не спала вообще, наверное. Час под утро я заснула. Сегодня пятница, 9 декабря. С чего началось? Началось с того, что там младшая болела, младшая Дианочка болела, потом Милана немножко приболела, ну какие-то мне прививку делали от коронавируса. Я уже думаю, надо было ли это делать. От первой прививки ей рука болела, потом голова болела. Она была пропустила школу, у нас гулял вирус. У Дианы конъюнктивит, вот этот ларингит. Я себя чувствовала более-менее, ну, такая простуда чувствовалась у нас с мужем, но мы на ногах, все, не кашляли, ничего. У меня единственное закладывает нос часто, я на каплях тогда сидела. Вот. Извините, пожалуйста. Вот. И получается, что скоро поездка в Россию на следующей неделе у старшей дочки. Тут и школа заканчивается, надо оценки получать. Она там и из-за хора пропустила, выступала, то репетиция, то ей просто голова болела. Потом у Миланы, старшей дочери, ей 12 лет, ей сильно болели мышцы, суставы. Мы испугались, сдавали анализы, 80 рублей дала на анализы в Инвентра. Пошли к педиатру, к нашему, честно говоря, не очень от нее в восторге, потому что был один казус такой, что она показала себя не как педиатр, ну, как педиатр, который надо еще много чему учиться. Молодая, к сожалению, хорошего такого надежного педиатра здесь нет у нас на участке. Вот. И анализы, ну, там витамина D не хватает у Миланы. На гормон надо, вот что-то не вписали нас на гормон сдавать надо. Это еще очередь в январе, ну как-то так. Ну, вроде там развернутый анализ, даже на онко какой-то маркер один я там, потому что дорого все. Вот. На всякий случай уже, чтобы успокоиться, все в порядке, в принципе. Вот. Потом все прошло, я так поняла, то ли это возрастное, она у меня очень высокая девочка. Не по годам растет, и все, покашляла. Она растет очень быстро, и у нее вегетососудистая дистония, как у меня было тоже в детстве. И походу организм просто не успевает, там некоторые органы расти, что ли. И могут кости, суставы болеть. Ну, я же все всегда же думаешь на плохое. Чтобы исключить плохое, надо исследоваться. Вот. Но я поняла, что, скорее всего, это вирус, как этот, и омикрон, и все, ну, вообще, этот ковид. Потому что у Миланы всегда, когда у нас ковид, и всегда болят мышцы, ну, то есть вот именно в этот момент. Мышцы ломят кости, суставы. Все, Диана выздоровела. Милана тут еще в школу в туфельках, со школы минус 10 градусов, со школы в туфельках пришла, получила от нас, конечно,
И обратно пошла тоже в туфлях, хотя мы договаривались, что будет хотя бы осенние или мои зимние. Ну, вот не послушалась, теперь наказала себя и нас. Ей прививку второй от коронавируса делали. У нее воспалились лимфы на шее. Ей глотать больно. Вот. Ну, и я тут тоже покатилась. Все, кашель — это кошмар. Я никогда такого кашля не видела, не слышала. И у меня никогда такого не было. Я уже какие микстуры не пила. Уже какие рассасывающие таблетки не рассасывала. И от кашля, и амброксол. Сейчас он как бы сухой кашель, но до этого он был мокрый. И ночью откашляться хочется мокрым. Сейчас как будто вот нету, какой-то непонятный. И он постоянный, понимаете, это просто невыносимо. У меня уже башка вот такая, у меня уже грудная клетка вся болит. Я почитала, ночью читала, мало информации, но новый ковид, сейчас не назову, как он называется, там описывается тоже кашель, болит грудная клетка. И вот так вот без перерыва, вот я даже если я не говорю, я до 4 утра вообще не сомкнула глаз, и я все время кашляла, все время. Я и чай пила, и травки, муравки, ну вот мед рассасывала. Я его рассасывала под утро, может, немножко успокоилась, где-то на час я заснула, потом опять просыпаюсь, и все. И сегодня пятница. К врачу я ходила, к терапевту, анализы сдавала. Флюорографию делала, чистые, легкие. Ну, может, конечно, все осложнится. Поэтому мне очень не нравится этот кашель. Опять думаешь на плохое, чтобы, знаете, там форумы почитаешь, онкология, всякое. Я так понимаю, что это такой вирус. Вот этот ларингит, ларинготрахеид, вот этот вот. Потому что омикрон начинался тоже со хриплого голоса. Вот. Ну, этот кашель, ну, не знаю, никогда такого не было. Еще выходные впереди пережить, если бы так будет. Не легче, конечно, пойду к терапевту своему, что-то будем решать. Вот такие вот дела. Так что мне очень интересно, может быть, у кого-то такая похожая ситуация, если у ваших близких, знакомых, чем вы лечитесь, что ваш терапевт вам рассказывает. У нас какой-то это порочный круг. Дети не могут никак выйти нормально, покататься с горки. И даже я уже мечтаю просто походить по снегу. Ну, тут в больницу сегодня ходили с Миланой. Я даже уже по магазинам не хожу. И знаете, что сегодня выпью водку. Честное слово, мне уже и чеснок ела, и все. И гифкомоном мазалась, воняла целую ночь. От меня все ушли. Спала одна, ну, Диана маленькая спала. Ушла сначала, фу, говорила, а потом спала в кроватке рядом. Ну. И у Дианы опять начинается глаз, что-то, как конъюнктивит начинается. И вот это вообще кошмар. И поездка у Миланы накрывается в Россию, Суздаль. Православный хор едет, уже деньги сдали, тоже как-то все печально, но надеемся, что она выздоровеет, будем сейчас полоскать горло, все ее лечить. Вот такие вот дела. Я считаю, что нужно вам это все рассказать, показать. Сейчас все болеют. И, знаете, не каждый педиатр расскажет, объяснит, все разжует, что и как нужно. Поэтому, ну, я думаю, может, даже будет полезно в комментарии такой форум начать. Кто так болел, кто не болел, кто как чем лечился. Ясно, что надо с врачом консультироваться, но, знаете, практика есть практика жизненная. Может, кто-то что-то подскажет. Ну, я вам расскажу, что было. Как-то я в прошлом году так начинала видео снимать. Кстати, не выложила это еще влог, где-то на флешке. Я почувствовала, что со мной что-то не так творится. Со мной никогда такого не было. Это был омикрон. Я себя так снимала и видеодневник делала. Правда, некоторые удалились. И не зря, потому что тогда у меня был постковидный синдром с астенией. Меня на скорую возили, я задыхалась, панические атаки были. И астения у меня конкретная была. Я вообще все забывала, как зовут детей. Все это капец был. Вот. И я вела видеодневник,
потом в блокноте, потому что вдруг забуду, чтобы и ориентироваться, и врачу рассказать, как я себя чувствовала. Как-нибудь все-таки надо вам тоже это показать, рассказать. У меня 1,5 месяца кружилась голова вот так вот просто. Кружилась просто, вот как будто ты напился. Это был просто кошмар. Это потом и депрессия была, и бессонница конкретно. Да сердце болело. Капли меня сердечные спасали. Но сейчас тоже, чтобы никаких осложнений не бывает, так покружится голова, и кажется, сейчас в обморок упадешь. Ну, скорее всего, это из-за вибрации, которая у меня из-за кашля. Это же вчера ЛФК делала, дыхательную гимнастику делала, конечно, помогает. Еще больше хочется откашляться. Но это чтобы мокрота выходила. Так что, я думаю, может, даже вам покажу на своем примере пару упражнений дыхательных, что нужно сделать, чтобы с нижних долей легкого выходила мокрота, потому что очень тяжело выходит. И, конечно, не в острый период, но чуть позже нужно выполнять некоторые дыхательные упражнения, чтобы эта мокрота выводилась, чтобы не было воспаления. Это очень важно. Ну, вот такие вот дела. Я сейчас смотрю. Окошко, снег идет. Так классно. Сегодня у нас ночует мой брат. Мы сегодня будем пить. Честное слово, ну, просто в гости приехал с ночевкой. Мне тут с малышкой остался, а мы ходили с Миланой в больницу. Правда, тут и не боится. Честное слово, купили бутылку водки. Будет муж, он, я. Будет ужин, огурчики, всякое такое. Я говорю, все, я тоже выпью водки. Потом, может, поможет все-таки, а? Вот так вот мы лечимся, белорусы. Компресс надо точно, дочке компресс делаю. С водки себе тоже. Ну, я-то еще, наверное, немножко, 50 грамм так точно употреблю. Не судите меня строго. Так что на связи. Когда мне легче, я что-то делаю и снимаю видео, потому что хочется заснять то, как я готовлюсь к праздникам. Все-таки жизнь продолжается. Это не самое страшное, что бывает. Сейчас брат мой взял мою младшенькую, и они пошли на улицу. Наконец-то Диана пошла на улицу. Я сейчас легла и полежу. Полежу, отдохну. Старшая Милаша на больничном, в другой комнате. Короче, вот такие дела. Спасибо большое за пожелания. Хорошие мне писали. Здоровья всем. Немножко не помогло, но спасибо большое. Вы тоже не болейте. Всегда на позитиве стараюсь быть. И тоже, кто болеет, носик вверх, чесночок, водочка, огурчик, фрукты. Ну и в другой день таблетки и микстуры всякие. Все, не болейте. До связи. Ой, дорогие друзья, мы совсем расплылись с девчатами. У Милаши поездка накрылась медным тазиком. Она заболела, воспалились миндалины, лимфоузлы на шее. Этот вирус нас прижал. Мне уже легче становится, хотя по голосу не скажешь, но, по крайней мере, когда я кашляю, мне становится легче. Ну, на столе вот много всего тут. Вчерашнего осталось. Вот так вот мы лечимся. И мед. Так, по сиропам потом. Короче, травки-муравки, они на самом деле помогают. У меня мама в лес ездит, там и тетя передает некоторые травки-муравки. Что здесь? Кстати, здесь. А что здесь? Вот сейчас понюхаю. Это мелисса. Это мелисса. Она хорошо смягчает горло. Вот когда дерет горло, в чай добавляется, расслабляет. Мелисса, она таким лимончиком отдает. Сюда я уже добавила липовый цвет, липа. Дерево липа такое есть. Немножечко липы. Ой, нет. Там какой-то другой листик попался. Липа. Сейчас покажу. Вот, это липа. Я туда добавила, но сейчас еще один добавлю. Конечно, разводить с кипятком буду. Затем вот это перелетник. Сейчас уже не буду открывать одной рукой. Вот
Видите, вот такие как семена, перелетник, он такой желтенький растет. Перелетник дается деткам, особенно деткам, когда они беспокойны, когда они там испугались от хлопка какого-то, еще что-то, перевозбужденные, и вот ночью плохо спят. Он дает перелетник. Бабушки в основном продают на рынках такую травку. Ну, вот у меня мама собирает, тетя собирает. Так, мать и мачеха у меня здесь есть. Мать и мачеха. Также мелисса, мята. Я уже сама это собирала, мелиссу, мяту. Так, по-моему, даже петрушка у меня здесь хранится. Ну, а это самое интересное. Это вот такой ирландский мох. Слушайте, раньше я даже не подумала, видела в лесу, когда грибы собирала, ну там похожие мхи есть. Вот именно вот такой ирландский мох. Вот видите, не такой зелененький, яркий, а вот именно вот такой. Вот он такой твердый, ирландский мох. Раньше, помню, в детстве из поделки с него делала. Он обладает противовоспалительным, противомикробным, каким еще, ну вот противовирусным, антисептическим свойствам. Вот этот вот мох у нас в Беларуси растет, может и в России, наверное, скорее всего растет, может и на Украине растет. Вот, чтобы вы знали, может, таблеток нет, может, нет денег на таблетки, может, у бабушек можете купить, или кто-то вот просто лежит для подделки собрал и не знает, что вот он в интернете вы загуглите, там даже написано про него. Вот. Мне мама передала, и вот когда там кашляют, кто-то там заболел, и вот по чуть-чуть завариваем. Не скажу сейчас дозировку, я так на глаз делаю, ну, а детям, конечно, тут совсем немножечко развожу, даю. Вот. Ну, оказывается, в интернете даже про него написано, про свойства этого мха, поэтому имейте в виду вот такой вот ирландский мох. Так вот, хорошо видно. Тут у меня яйца варятся. Это у меня на завтрак. У нас братик мой со вчерашнего у нас ночует. Вчера с детками помогал. Вот. Короче, такие дела. Чем я еще лечилась? У меня такой кашель назойливый, просто ужасный, постоянный. И ночью, и днем. У меня грудная клетка вся болела. Сейчас уже более-менее. Синий кот. Знаете, ну, правда, один педиатр одно сказал, другой там другое сказал. Уже этих таблеток. Ну, я скажу, что, может быть, он мне помог, не знаю. Или просто я много уже таблеток этих выпила. Вот, синий кот, сироп от кашля, любой, ну, то есть от сухого или от влажного кашля. Ну, неплохой такой, я скажу. Также, чем еще лечусь? Ну и полощу горло. Честно говоря, мало полощу горло. Полоскать горло можно, конечно, и солевым раствором. Фурацилином полощем горло я, конечно же, реже полощу. Почему-то заставляю полоскать дочку старшую. Вот. Противно в начале ангисептин прыскаем в горло. Очень противный, но потом превращается в такое мятный вкус. Так, синупред форте. У меня заложенность носа всегда, вот чуть вирус какой, даже вот знаете, когда не чувствуешь запахи, вот кажется, вроде дышишь, но нос, ну, как будто там отек какой-то, да, вроде дышишь, но не чувствуешь запахи, или слегка дышишь носом. И вот чтобы воспаление в носоглотке убрать, чтобы отечность это убрать, вот пьется такой синупред. И когда его не было, я пила лоротидин. Вот. Под конец купила от кашля, потому что у меня такой приступообразный кашель был, что я не могла просто сказать слово, я не могла немножко передохнуть, чтобы убрать этот приступ, даже если влажный кашель. Вот, кстати, немножко тоже помог таблетки от кашля. Амброксол пила до него, потому что, ну, лазолван. Да, тут очень много лазолван. Но у меня такая была ситуация реально, что мне ничего не помогало. Я никогда так не кашляла постоянно, чтобы сутками, 2 суток напролет.
Значит, это амброксол. Лазолван, амброксол – это когда у вас влажный кашель, и чтобы лучше отходила мокрота. У меня вначале был кашель влажный, потом он перешел как-то в сухой. Ну, короче, как-то вообще, ну, тут всякие витамины, которые раньше были, там уж мне мятные конфетки купил, но вместо мятных конфеток вот грамидин очень хорошо рассасывать, он такой вкусненький для детей, вот для Миланы, для старшей дочки. Средство для заболеваний гортани и глотки, грамидин, хорошее, я скажу. И есть грамидин взрослый с антисептиком. Рекомендую, потому что когда вот постоянный кашель дерет горло, оно болит, в этом случае тогда вот очень хорошо рассасывать такие таблетки, особенно если вы там где-то на работе, где-то в поездке. Грамидин рекомендую. Ну, вначале у меня вот такие были пластины Андибел, тоже можно рассасывать. Для рассасывания, ну, тоже такие, ну, антисептическое свойство для глотки, для рта. Я его применяла. Ну и все. Витамины, знаете, витамины, вот которые были, мне так много денег отдам, потому что еще, кстати, для носа галазолин хорошо. Не белорусские вот эти ноксивины, вот это все, там мне фельдшер со скорой сказал, что это все туфта, потому что на самом деле ноксивин закапаешь, и этот ноксивин действует час, а галазолин намного дольше. И он гель галазолин, вот, очень хорошо для носа. Ну, знаете, я это не рекламирую, просто вот такой был, когда мы вирусом болели. Когда-то там дальше не выпили. Ну, витамины забываем пить, конечно. Температура, если ибупрофен. Вот. Ну, тут витамин D пытаюсь напоминать дочке, что пила. Вот. Кстати, вот когда... Ну, вот это супрастин, это от аллергии. Когда дети болеют, например, там ларингит, и рекомендовал педиатр, чтобы супрастин, даже педиатр, врач скорой помощи, когда приезжал к Дианочке, к младшей, он говорил, что именно супрастин, не какие-то там, не фенкарол, у меня вот фенкарол, я сказала, именно супрастин, чтобы отека не было. Вот когда и у взрослого нос не дышит, там чувствуете, что отек, вот, то тогда можно попить супрастин. Ну вот какие-то вот такие вот у нас лечилки. Ну, конечно же, мед, мы же тут доедаем. Мед. Ну и фрукты, овощи. Такое вот полноценное более-менее питание. Может, что-то даже пустила, но в целом, наверное, все. Кстати, я еще брала АЦЦ. Это в самом начале. У меня просто, когда тех таблеток ничего не было, я вспомнила, что есть АЦЦ лонг. Вот. Это как бы помогает. Ну, знаете, когда реально влажный кашель, мокрота такая, знаете, вязкая. Такая вязкая, что она есть, но она не выходит. Это вообще был кошмар. Вот так вот я лечусь. Доченьки мои выполняют упражнения на пресс. Мои хорошие зрители, я сейчас буду выполнять лечебную дыхательную гимнастику для своих легких, чтобы лучше отходила мокрота. Поэтому я зову вас с собой заняться этой лечебной гимнастикой. Берите стульчики, удобно садитесь, включайте камеру, продолжайте смотреть и давайте вместе выполнять. Ну давай, дуй, дуй. Ну давай, дуй. Дуй. Молодец, еще дуй. Молодец, дуй. Это упражнение хорошо давать деткам, которые тоже болели, кашляли, для легких, потому что они так не будут правильно выполнять упражнения. А вот им даже интересно и весело, да, Диана? Дуй, дуй еще. Молодец. Посмотри в окошко, отдохни, а потом побурли, да? Чтобы головушка твоя не закружилась. Когда я решила вам снять лечебную гимнастику, на меня все сели. Только Миланы не хватает. Так вот всегда. Только начинаешь снимать что-нибудь,
По этой причине я не могу снимать видео по лечебной гимнастике, потому что тут вы понимаете, что мама в декретном, и тут такие казусы могут быть. А вот на канале лечебной гимнастики очень часто так происходило, я просто забросила снимать, потому что было много мешающих факторов, и я не могла сосредоточиться. Да, Диана? Как некрасиво! Выполняйте любое упражнение постепенно и не спеша. Начинайте упражнение одно делать примерно с 4 раз, да, а потом надо увеличивать там, до 10, до 15. Ну хотя бы 2 раза каждое упражнение попробуйте, или хотя бы по разу, потому что бывает такое, что выполняешь дыхательное упражнение, 1-2 раза сделал, неважно какое, и сильно кружится голова. То есть в головной мозг приходит много кислорода и идет головокружение. Тут надо делать паузы. Вот. Если уже совсем кружится голова, ну, смотрите, ну, не стоим, мы сидим, да, то, возможно, даже остановитесь и чуть позже выполняйте упражнения. Смотрите по своему самочувствию. Итак, начинаем. Начинаем разминочку. Сидя, вот такая будет разминка. Будем растирать ладошками переднюю поверхность бедра, и даже можно боковую давайте поверхность бедра, и при этом у нас поднимаются, опускаются, вращаются плечи. И мы шевелим плечиками таким образом, чтобы у нас еще двигались лопатки, прям чтобы у вас там хрустело. Здесь дыхание произвольное, то есть вы просто дышите, как дышите. Нужно разогреть мышцы, связки, улучшить кровообращение. Кстати, вот кто после пневмонии уже может сидя, ну, посидеть, можно просто хотя бы одно такое упражнение выполнять и просто подышать в одну сторону и в другую. Так, хорошо, тут будет небольшой убыстренный вариант. Далее у нас будет скользить ладони по передней поверхности бедра. Вот таким образом. Вперед-назад. Когда мы отводим назад, сгибаю локоть и отвожу назад плечевую кость. И сгибаю, разгибаю спину. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох. И двигаю так ручками. При этом у меня работают лопатки. И чувствую, как отводится лопатка. Вдох, выдох, вдох, выдох. Хорошо. Ну, такая небольшая разминка. Конечно, можно и дольше выполнять, но хотя бы так. Теперь я вам покажу диафрагмальное дыхание. Диафрагмальное дыхание, оно делается для того, чтобы вывести мокроту с нижних долей легкого. Диафрагма, она находится вот сюда, как пленочка такая вот, разделяет наше тело, да, вот, и находится под нижними долями легкого. И когда мы напрягаем диафрагму с различными движениями, упражнениями, дыханием, то она как бы напрягается и подталкивает нижние доли легкого, и тогда этому и движение улучшает кровоток, поступает кислород, и получается, что мокрота, которая скопилась в нижних долях легкого, она выходит с помощью диафрагмы, которая давит. Ну, надеюсь, что вам понятно. Начинаем. И извиняюсь, буду так делать, потому что я уже некоторые упражнения поделала, вспомнила, потренировалась. Вот, и мне уже хочется откашляться. Значит, одну ручку на живот, вторая рука на грудь. Представьте, что живот – это шар. Когда мы делаем вдох через нос сделали, и шар надувается, живот надуло. И на выдохе через рот живот втягиваю в себя. Спустили шар. Вдох через нос. Надуло живот. И выдох. В себя втянула живот. Медленно, не спеша, можно с перерывами выполнять это упражнение. Это упражнение нужно даже выполнять, и нужно лежа.
Диафрагмальное дыхание. Глубокий вдох, надула живот. И на выдохе в себя втянула живот. Диафрагма давит на нижней доле. И я уже так делаю. Это диафрагмальное дыхание. От 4 раз до 10 можно выполнять, но у меня уже покружится голова, поэтому я по чуть-чуть делаю. Следующее упражнение дыхательное для нижней части легкого, нижних долей. Буду выполнять с помощью рук. Значит, вот мои ребра нижние, я их захватила вот так вот пальчиками, ладошками. И через нос вдох выполняю. При этом раскрываются ребра. И на выдохе я как бы немножко слегка поддавливаю, зажимаю ребра нижних. Вдох. Выдох. Если так неудобно, можно таким образом себя хватить, также за нижнюю часть ребер. Раскрыли ребрышки. Выдох. И зажали. Вдох. Выдох. То же самое для средней части легкого. На среднюю часть ребрышек расположила я ладони. Вдох. Раскрылись ребрышки. Выдох. Слегка сдавливаю. Также можно выполнять, обхватив таким образом. Вдох. Выдох. Хорошо. Следующее упражнение. Теперь ставим ладонь на пояс, а вторая рука будет тянуться через верх в сторону. Растягиваем вот эту вот часть. Вдох. И выдох. Сжимаем. И в противоположной ноге к бедру тянется, у нас направляется локоть. Вдох. И выдох. Сжимаем. То же самое делаем с другой стороны. Вдох. И выдох. Еще вдох. И выдох. Теперь я буду выполнять вибрационное такое дыхательное упражнение, которое очень хорошо помогает избавиться от мокроты. Это в том случае, когда вот там она засела, и ты никак не можешь ее выкашлять. Несколько из вариантов, вот стоя, да, сейчас покажу. Что сейчас я буду делать? Вдох через нос, помним, выдох через рот. Значит, вдох через нос буду выполнять, и на выдохе я буду рычать. Можно р выговаривать. Кто не может выговаривать р, можно мычать, нычать, н, такие вот буквы произносить. И сейчас покажу как. И на выдохе, насколько вы можете это выполнять. Вдох через нос. И выдыхаю. И нужно подержаться за что-нибудь, за стенку, за шкаф, потому что покружится голова. У меня уже такое облегченное состояние. Но когда вот я реально кашляла, не могла откашляться, и когда я 2 раза сделала, мне этого хватило, я так кашляла после этого, просто мокрота сама выходила. И долго и много упражнений таких не надо. То же самое буду мычать. И вы, наверное, заметили, когда на выдохе я немножечко напрягала пресс, в себя втягивала животик и немножко скручивалась, так легче. Легче выходить будет мокроте, потому что мы прессом еще надавливаем. Глубокий вдох. Хочется уже кашлять. Вот. То есть идет небольшая вибрация грудной клетки, и вот эта вот мокрота, которая засела в альвеолах, она уже немножко так отходит, и хочется выкашляться, и лучше отходит мокрота. Теперь упражнение ха. Вдох через нос, и на выдохе буду проговаривать ха. Только не такое ха, а вот такое ха. Вот так должно быть. Глубокий вдох. Да, вот так вот хочется кашлять. Вдох.
Вы, думаю, поняли. А вот так вот. Еще лесоруб называется упражнение. Это показать, что полностью я была здесь. То же самое ха делаем. Пошире ножки. Представьте, что у вас топор, и мы будем вот такое вот движение делать. Вдох, и на выдохе сгибать коленки. Смотрите, если у вас там больные коленки или без разминочки, хотя бы небольшую разминку сделайте, потому что могут хрустнуть или может стать больно. Или глубоко не приседайте. Глубокий вдох. Вот таким образом мы избавляемся от мокроты. Я избавляюсь от мокроты и с вами поделилась, извините, пожалуйста, поделилась некоторыми упражнениями. Есть и другие упражнения. И если вам интересно, пишите в комментариях, могу поделиться. Пока делюсь здесь и как-нибудь вдохновлюсь. И в нормальной обстановке сниму дыхательные упражнения и лежа, и на боку, и сидя, и стоя, и с палкой. Очень хорошо выполнять упражнения дыхательные и на четвереньках. Упражнения дыхательные. Это любому из вас, из нас это нужно выполнять. И поэтому хочется, конечно, с вами поделиться. Хотелось бы на своем канале по лечебной гимнастике, ну вот опять же скажу, что будет обстановка более-менее спокойная, никто мешать мне не будет, и только тогда я смогу это все заснять. Так что я очень надеюсь, что вам это все пригодилось. Обязательно выполняйте упражнения, обязательно сядьте и попробуйте это выполнять. Обязательно смотрите, чтобы рядышком что-то стояло, когда закружится голова, чтобы вы держались, придерживались. Ну и все, я желаю вам чистых, без мокроты, легких, чтобы вы были здоровые все, не болейте. Все, целую, все, обнимаю, до свидания, до свидания. Спасибо большое за просмотр, подписывайтесь и ставьте лайки, если вам все понравилось. Пока-пока.